Ну, это прям очень прикол. И видишь, в тюрьме он засмеялся, Сталися, мы с Рисеромом. Прости. И что не видит? Да вижу тебя. Да, вижу тебя. Ну, я договорил ну, фразу ну, предыдущему, предыдущему, просто. предыдущему просто. Ну что? Ну и ничего, теперь ну, с, тобой с тобой поздоровался. Здрасте. Ты не поздоровался. Вот, поздоровался. вот поздоровался. Ну. А, ты че, не а ты еще не здороваешься? Я сказал, здравствуйте. Класс. Ты, здравствуйте. Ты, ты смотришь совсем не туда. Может, есть вопрос у, у вас? Вопрос есть. Слушаю. Слушаю. Как тебе война Россия с Украиной? Как ответить на, как этот, ответить вопрос? на этот вопрос? Только больному а война, то есть, может, война, война нравится. может нравиться. Отношение. К чему? К войне? К чему? К войне? Ну, ну а у кого может а, быть нормальное, может быть? Отношение, нормальное к войне? отношение к войне? Ну у всех плохое. У всех плохое. Вопрос, кто виноват, вопрос, в, этой кто виноват в этой войне? Вот это тебе а уже это вопрос, тебе уже кто вопрос, виноват, виноват в этой войне? Я отвечу, никто не виноват, теперь уже поздно. Нет, теперь уже поздно, теперь и уже никто не виноват, это не связанные вещи. Может быть сейчас уже поздно, но что-то виноват. Будущее нет, не, будет, меняет не, прошлое, не меняет прошлое, все, хорошо, на, на все, на, все на, наоборот. Прошлое влияет на, будущее. на будущее. будущее, будущее на прошлое. Ну, причинно-следственная ну, причинно связь, связь есть, но обратной, обратной закономерности, закономерности нет. нет. Может быть и так, но в данный момент... Как ты не себе не объясняешь, ты объясняешь нападение на России, на России, на России на Крым? Видишь ты опять. Крым. Да забыли уже про этот Крым все. В смысле, вы у нас забрали Крым, украли и забыли. Вот мои друзья-крымчане живут в Киеве, потеряли свои дома, живут в Киеве. Что значит забыли? Что значит забыли? Ты, может, и забыл, потому что тебя это не касалось. А людей, которых это касалось и касается, они не забыли. И всем вам это вспомнят. Мои друзья в Курске потеряли дома родственников и детей. Вопрос к Путину. Путину. Он же сказал, что в Украине в неуспехе, потому что это операция, но свою-то землю в обиду не дадим. Зачем вам ядерная бомба, если вы не можете своих курян защитить? Ты, ты даже на мой вопрос не смог ответить. Съехал, как и все твои друзья. Съехал? На какой Съехал, вопрос на не какой ответил? Про курян? Каких курян? А про кого? Я а тебе говорю про, Ой, господи, тяжело с вами. Тяжело. Тяжело. Про кого ты говоришь? Про кого ты говоришь? Хорошо, давай про Крым закончим. Давай. давай. Ты понимаешь, почему ты понимаешь, Россия, почему Россия напала, на Крым? напала на Крым? Россия на Крым не нападала. Жители территории провели референдум, официальный. Официальный по какому официальный закону? По какому закону? По закону украинской этой, как его там вас... Когда-то вы какой-то там чем-то были. Сейчас вас вас вообще... Ну вранье. Вот. ну, вранье. Вот смотри, простой Посмотри, для тебя простой, вопрос. Я простой, вижу, ты что ты не, юрист, не юрист, юрист, но может у тебя с, с логикой. Может у тебя, может, с с тебя с нормально с логикой. Давай проверим. Давай проверим. Смотри, Россия смотри. проводит смотри, референдум, в референдум, в Крыму. референдум в Крыму? Нет, нет, не Россия. А кто? Ты, ты кто? ошибся уже. А кто проводил? Какая а кто проводил? Жители данной... Но идеи. у них нет такого права. У вас за проведение таких референдумов садят от 6 до 10 лет. Если ты пойдешь вот в своей области и скажешь, давайте проверем референдум, проведем, поспрашиваем людей, не хотите ли вы отделиться, тебя на 10 лет посадят за сепаратизм и терроризм. В Украине нету, как и в других странах, во многих, законов, позволяющих провести референдум и отделиться. Украина не могла проводить этот референдум, потому что нету в законодательстве такого даже пункта. Проводила Россия на собственное усмотрение. Бе незаконно. А как сверяли по украинским паспортам? Вот есть украинская база, захватили Крым, Украина перекрыла базу. Как россияне проверяли, что человек, который приходит с паспортом, это действительно этот человек? Задумался. Класика, гарне питання, погоджуюсь, хороше, цікаве. Для тих, хто не юрист, не нотаріус, не адвокат, не суддя, не прокурор, у кого хоч є дві клепки в голові, щоб зв'язати ці думки. Але рулетка рятує росіянина, і він виглядає як той, хто не просто задумався, а той, хто здатний задуматись. А це вже. Про росіян неправда. Це вже рулетка з спотворює інформацією, Ми їдемо далі. Там прикольні. О, здрасте, давно вас не видел. Про что сегодня желаете пообщаться? Ну, да, я так поругаться, да, и все как-то. Да вот и я ж вообще просто поругаться. Просто Давайте просто поругаемся, раз. о чем сегодня. Слушайте, хотите. А когда исчезнет улица в Киеве в честь офицеров третьего Рейха? В честь когда офицера третьего Рейха? Когда наконец-то люди прозреют и поймут, что есть другие герои, помимо офицеров третьего Рейха. О, посоветуйте героев. Может у нас просто нет ну, варианта... Гонта, Залізняк, Олесь Довгуш. Вам багато називати їх чи як? Так, да, продовжуйте. Добре, що я записую, от я не буду записувати. Ну, дивіться, в зараз пройдував пам'ятник в, в Полтаві, Ковпак. Він насправді воював проти німецько-фашистських загарбників. Угу. А тут вулицю назвали в честь офіцера Третього Рейху. І Місто Нігополь. Ага. там офіцер е, підрозділу СС одного. Ага. Також називали. Що, нема других героїв? Скажіть, будь ласка, чи є? Як ви вважаєте? І є, є, є. Вони... Роман а, не... р, р, Ратушний, Коцюбайло. У нас героїв дуже багато. Нових героїв, актуальних. А те, чому в центрі Києва є вулиця, а в честь людина, яка звільнила ага. Київ? Від кого? Карабі, від, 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 від кого звільняли? Взяли, як насміхаються. А давайте ми зробимо проти кого, кого він виганяв з Києва, обратно його сюди ага. до нас. Так він же одних, одних виганяв, а інших сюди і при, ще й гірший. не зрозуміло хто гірше. а мені скажіть, цікаво. Що? А мені цікаво. От тих, хто ти при тих, кого на, притягли, о тих, кого притягли, як на мене, прийшов. ще Було. гірше. Місто. Людей розстрілювали десь в бабіме Яру. До речі, да. Зокрема, ні, не не тільки в Бабиному, усюди, де могли розстрілювати. От. Не тільки, да? Тож Вен... так? В НКВДшних да, коридорах, да, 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 скажіть, да, да. будь ласка, де там хто там розстрілювали ну, мирних жителів? тому що вони, наприклад, ж... Да? Жити? А що не сказати а, єв... Є... євреї? В чому проблема? Жити. Ну, це також українське слово завжди називали. Е, вас більше завжди... щось не подобається? Так, да, не подобається. Я не а люблю, я не люблю зневажливо використовувати звинуважливо. Зневажливі, е, зневажливі е, коннотаційні е, такі мар маркери. Мені не, под, не подобається їх використовувати. Якщо вам подобається, для вас я можу для використовувати. Для всіх українців не подобається, а для вас не подобається. Ви, ви. А, для всіх українців. Ага, а оце мені подобається. Узагальнення за всіх українців. Клас. Клас, всім українцям. Ну, якщо ви за всіх українців кажете, так а навіщо ви мене запитуєте про пам'ятники, якщо ви представляєте думку всіх українців? Так якщо ви представляєте думку українців, то тип, ви, по-перше, знаєте, чому е, переименовуються, чому ці пам'ятники змінюються? По-друге, ви, мабуть, навіть ще й в авангарді цього руху, і ви, мабуть, їх змінюєте, і ви знаєте чому? Ви поговорили з усіма українцями і мене запитуєте, в чому суть? Ви чуєте? Бедерна ну тепер чую. Повертає героїв, офіцерів Третього Рейху. Це звичайно. А... Ну да, повертаємо Третього Рейху і Четвертого рейху. А що ви мене перебиваєте, а я Четвертого. маю вас не перебивати? Ви коли хочете щось сказати, можете мене заглушати в цей момент. Ну, да, свою думку. Ага, ну і ви мені не даєте сказати я свою вам так. Я вас слухав до чого. Да? Дякую. То я вас давайте послухаю. Так я кажу ще раз: це було нормально для всіх українців. Так, да, Для це. всіх українців. І тут не вкладувалось, де я жив, наприклад. Угу. В самому серці України. Я так вважаю. Тільки, тільки не подумайте, що це Львів. Мені байдуже, де ви жили. Ви зараз зрадники працюєте, працюєте на ворога. А ви для мене де ви жили? Ви де ви народилися? Чайний, який зараз підтримує владу на ми. Ми ж з вами зараз обидва спілкуємося українською мовою, тому немає ніякого цього двомовства. Я з вами залюбки для себе, ж, для свого комфорту, і просто задоволення. І задоволення глядачів спілкуюся українською мовою. Проте чітко я і глядачі канатують ваш як зрадника і як е, звичайного манкурта. І ви не, не повинні бути в моїй державі. Я хочу, щоб вас не було. Я, вашій державі, я вашу державу і не намагаюся потрапити. Я зараз з вами розмовляю, але ви для мене ну, не ворог. Ви не українець, навіть. Ви зрадник. Я зрадник. Також, а як же? Ж? Яким чином, ви я зрадник? Зрадив... Ви зрадник який Яким зрадник? чином я, я зрадив я Україну? На режим. Бан... Ще... Що таке бандера режим? Ви, щось... не... ви про бандеру щось знаєте я взагалі? Третього рейка. Про Бандеру ви щось знаєте? Ну дайте я докажу. Ви спитали, що таке бандера на свій режим? Я зараз вам відповідаю. Навіщо ви мене перебиваєте? Ну, на, Для того, що ви просто казали щось конкретне, мені. а не лозунги. Це не лозунги, давайте по фактам побаємо. Давайте. Давайте спершу. Давайте. Хто такий не, бандера? Хто такий бандера для початку? Давайте. Хто такий бандера для початку? Мені Бандера не цікавить, мені цікаво більше ви зараз називаєте свою концепцію іменем цієї людини. Ви знаєте, хто такі Бандера? Я сказав ще раз, мені не цікаво, мені головне тут ідеї. Тоді приберіть слово Бандера. Ви ж не знаєте його ідей, в тому і справа. Як... Яка ідея була Бандери, ідея Бандери. А, на на це, звичайно. Я не запитую, де і коли народився Бандера. Яка його ідея? Якщо ви використовуєте Бандеру як маркер ідеї, я ж не запитую, хто його батько і син, яка його. Ідея, яка його ідея? Інші? Яка ідея у Бандери була? Це можете зараз... брати людей. Не перебивай мене, будь ласка. Це ідея вбрати людей, яка ідея була у Бандери? Який навіть не вміє слухати, розмовляти не цікаво. Я ж тобі сказав, ідея. Це... Яка ідея Бандери була? Все дуже просто. Яка ідея Бандери? Ну, от і все. Воно. Е... Оце, е, плід оцього забороненого кохання свині і собаки. Не знаю, хто такий Бандера, доклеє його ім'я. Дуже мені подобається, як він завжди червоніє, перетворюється на якийсь взагалі. Багряно, багряно якийсь червоний колір. Приїду к вам, коли ви победите. Так і зробимо. Жаль. Жаль ребят, які Слава героям! Слава героям, до свидания. это воно, друзья! Другий день, такой потужный початок. Здравствуйте. Обана. Потужный. Сниму да. даже очки. Да, да, потужный. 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 Классное слово. Во. Передает во. своим звучанием, во. передает смыслы. По потужный. Потужность. Потуга, да. во, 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 а ну-ка, заноси. Потужность. Давай. давай, с какой стороны давай. тебе ее заносить? А с любой, с любой, вообще по... Она влезет, с любой. войдет тебе в, в раму войдет, пролезет. Может, через а окно любой, нужно? Давай, давай, с любой, с любой, заноси потужность. Поехали, потужность. давай. Есть у тебя вопрос? Нет, вообще потужность. Какие вопросы на потужность? Э, давай. Да, да о чем ты общаешься? О чем хочешь поговорить? Обо в чем всем, ты силен? О всем вообще задавай. Задавай потужные вопросы. Ты из России? Потужный вопрос, если... Ну, это потужный, ты из России? Из Голландии. Ну, не потужный вопрос, я хочу слушать. Да, хочу если слушать. ты с... из Голландии, вопросы. то вопрос тогда следующий. Ты поддерживаешь да. Россию? Блять, я ее уважаю. То есть поддерживаешь в этой войне? Я ее уважаю. Ну, ну уважаешь, значит, поддерживаешь. Да. В принципе, я тебя понял. Ты молодец. Почему ты тогда в Голландии, почему не в России? Ну, вот так вот случилось. А что? Больше уважаешь Голландию или Россию? Какие вопросы? Россию. Тогда непонятно вообще. Не так получается. Ага. Я... Так а про что тогда говорить, если ты не субъект? И про потужность. Так ты не субъект, у тебя что-то получается. Смысл? Ну, Потуж... ну в Поту... потужность. Я вас... Да, да. да. Вижу. Потужность это когда ты что-то делаешь, а когда с тобой что-то делается, это слабость называется. Если у тебя что-то получается, потужу, а не ты делаешь, так я ж терю, так в тебе нет потужности. Все, ты мне скажи по факту, в тебе под... нет потужности, в тебе нет потужности, в тебе нету. Ты уважаешь и любишь Россию, но живешь в Голландии. Там нет, и вообще... Ты же ты, ты ж какой-то ущемленный человек, ты живешь там, где не хочешь. А там, где хочешь, не живешь. Ты походу Про какую потужность с тобой говорить? А ты еще и полублатной какой-то или что? Ты голландский голландский у нас блатной или что? Блатные, что ты Ну, я не знаю. Ты ну, за... ко конь, я, я на коня не похож: ни на шахматного, ни на биологического, как бы. Соберись, соберись, соберись. Ладно, я, понял. я еще раз тебе смотри, объясняю: что если ты любишь и уважаешь Россию, но несчастно мучаешься в Голландии, но ты какой-то подневольный человек заложник обстоятельств, заложник ситуации, правильно? Ну, а про что с заложниками говорить? Послушай, подожди. И за меня только что -то договорил. Любишь, уважаешь Россию, там т. т. Что, что Ты несешь? С твоих. С твоих слов. С твоих слов. Слушай, мне уже даже нравится. Я вот уже Слушай. хотел закругляться и переключаться. Вот, нет, нет. а уже, да нет, конечно, я закругляюсь и переключаюсь, ты пустота, я ж тебе говорю, на первом же вопросе ты поломался. Ты любишь Россию, но живешь в Голландии. Я люблю Украину, я живу в Украине, я живу в Киеве. Может, это, не знаю, не самое для кого-то лучшее решение, но я сделал, как я хочу. А ты любишь Россию, уважаешь, а живешь в Голландии, ну ты же несчастный. Про что говорить вот с несчастным, с обиженным? Ты бы сказал бы, но Голландию я люблю еще больше, поэтому я в Голландии. Мне нравится уважать и любить Россию на расстоянии. Мне нравится любить бабалалайку, баба мишку, сувениры. А вот саму Россию, их социум, их экономику я э, на дух не переношу. Поэтому я в Голландии тусуюсь. Вот. А ты говоришь, я ее больше люблю, но так получилось. Так а зачем говорить с тобой, если у тебя что-то там получилось? Пока. Считай шотреба. А, пронес, о Пронесся упал. Ой, извиняюсь. Здрасте. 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 Понял. Понял. Пальма. Да, драцена. А? Африка? Да просто ну, дома в горшке растет драцена. Вот. А вы вот. откуда? А вы откуда? А кокосы у на нас есть? Ну пока еще ну, не плодоносило кокосами, кокосами. Только бананами. Только бананами. Бананы? Но ну, я уже все, посрывал, я и все съел. посрывал и съел. Да это не, пальму, не, почему? Это все из того же семейства. семейства. Ну типа сначала бананы, на второй год кокосы. Может быть. Может быть. Вот. А вы а что, вот что куда, едете? куда, едете? Мы катаемся. Просто вечером, Просто катаетесь? вечером катаетесь? Да. А в рулетке что обсуждаете? Куда нам ехать? В Польше вы катаетесь? В Польше вы катаетесь? Да. А что Россию а показывает? Россию показывает. Это на Верю, но ну, у, ну, у меня нет определителя Вот просто показывает вот, Россию. Россию А флажочек то? Угу. Угу. Мы через VPN сидим, чтобы нас не рассекретили Верю Верю. То вы Россию не что поддерживаете, поддерживаете получается? Почему да? И... да? Ну как? ну как, нормальные люди, нормальные России, люди не России не поддерживают, но не все в России но могут это заявить, это заявить, так как посадят так в тюрьму посадят. и просадят колено. А если вы в Польше, то вы можете смело об этом обсуждать со мной. Ну да, согласен. Вот. Вот. Но вы же не можете поддерживать нападение России на Украину. Нападение, да. Не поддерживаете. Не поддерживаете. Какое нападение, мы вообще про это не знаем. Ну да, вы, ж в, Польше. Да, да, вы ж в Польше. Ну вот Вот, вот. Так я вам ну, тогда я подскажу, пока вы в Польше, Польше, Польше катаетесь и в рулетке, в рулетке ищете ответ, куда вам ехать. Ну, Россия напала Россия на, Украину. на Украину. Это в каком году? В 14 В 14 В четырнадцатом? Да, вот я тоже удивлен, вы 11 лет и вам не хватило не разобраться. Хватило разобраться. Это мы так долго ездили? Да вот, видимо, ну, да. Вот, видимо, да. А, во. Вы ездили, даже не заметили, как из России в Польшу выехали, видите? Или наоборот, из Польши в Россию. Ну знаешь, нам просто дядя Володя сказал то, что у России границ-то нету. Поэтому мы думали то, что мы на, границ на границе России ходим. Ну по земле российской. Ну дядя Володя дурачок. Он и не такое может такой сказать. Слышь, покажу, сказать. что он про орешник говорил. Ты будешь смеяться прям. Про орешник. Хочешь посмотреть, ну, что, хочешь дядя посмотреть что дядя Володя говорит? Давай. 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 Сейчас. Давай поднесу тебе петличку, чтобы лучше было слышно и видно. Так. Это какой у нас? Вот тут, наверное, где этот наш дядя Володя. Да. Сейчас, подожди, погромче сделаем. Рассказывает дядя Ло... Володя про орешник. Что, этой... сейчас, сейчас, что касается этой, использованной нами ракеты, то в качестве поражающих элементов были использованы соответствующие соответствующие элементы. Они тоже являются поражающими элементами. Я уже говорил. Ты, ты не слышал, что он мелит? Он говорит, это такая ракета, такая ракета где ракета, есть где да, элементы да, поражающие, есть и теми и элементами, и которые и есть поражающие. Ладно, вообще красавчик, молодец. Он знает, он всех просто... Ну, по-другому же вам не объяснить, вы же не поймете, что это на ну, типа. Вот, вот это интересно. А зачем вы хотите нам что-то объяснять? Почему ты думаешь, что мне интересно твое э, видение моей жизни? Почему ты думаешь, что тв ты за мою жизнь должен решать? Зачем тебе это? Это ж маньячество. Вот я живу своей жизнью, мне наплевать, что там у тебя. Почему тебе не наплевать, что у меня? Почему ты заглядываешь мне в окна и пытаешься рассказывать мне, как жить? Это ж маньячество. Это как есть люди в туалете, подглядывают под же... за женщинами. Это же россияне. Что там у хулов, что там у грузинов, что там у армян? А что там у россиян? Ни зубов, ни газа. Ну смотри, если бы у тебя это было, ты бы про это интервью уже бы не говорил. да? ты не только говоришь, ты об этом еще думаешь не, я не думаю, тут не о чем думать, тут просто безмозлое существо что-то мелит. Вот смотри еще, видосик, смотри. Тут у меня этих видео много. Это, это, это жители Курской области. О, так, да, я зрозумів, що це їх улюблена тема. Що в них дядя Вова молодець, все дуже добре, але чомусь куряни плачуть, кричать, виходять на площі, не знають, кому молитись, і кажуть, що все погано. А в них кажуть, що все добре. Бачите, от вони в Польщі катаються, дядя Вова їм щось каже, а жінки чомусь їх плачуть, і діти плачуть. Це моя улюблена зараз іграшка, коли оця у, у, улибочка дурнувата збивається одним цим відео. Здравствуйте. Приветствую. О чем общаетесь? Кушаем. Понял, приятного вам. Спасибо. А вы откуда? З Киргизстану. Кыргызстан, слушайте, клас. От. Mm -hmm. Росію просто показують, то я і остановился. Я а вы из... на стриме сидите? Или... Да, да, я из Украины, вот, показываю россиян на стриме. Вот, mm. канал Станислав Чумак, вот. Mm. А, а что вот... там у вас, война идет, да? Война идет, россияне напали, да. Сперва обезоружили нас в 96-м году, говорят, мы вас защищать будем, отдайте ядерку, вот, а потом говорят, а что вы себя не защищаете, чего у вас оружия нет? Крысы. А за, что... а за что воюете? Мы за жизнь в наши дома пришли. Вот сейчас тревога будет, пойду в, в укрытие, потому что прилетит, полквартиры снесет. Вот. А они воюют, я не знаю, за что. Не, не, не уверенные в себе. Нужно приходить кому-то что-то с кем-то меряться. А вот. что, мирные переговоры? Что там? Покушаемся. Да какие мирные вот нас обстреливают. Ну вот, с, с моей стороны, что делать? Вот что я делаю? Я так. на стриме собираю. Вот мы сейчас для десантников наших собираем на зарядные батареи в полевых условиях сильно. А я знаете, что слышал? Я знаете, что слышал? То, что в Украине переговоры запрещены вроде бы. Да, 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 правда. Зеленский. Почему? Ну как почему? Разве наши деды, ну я не знаю, как твои, мои деды воевали с нацистской Германией? Вот у меня отец в Берлине родился. Деды не договаривались с врагами. Как можно поубивали? Представляешь, поубивали твоих родственников, твоих друзей такие. Ну давайте мириться. Гитлера нужно победить, нужно и с вашей же стороны, и с российской стороны же молодые пацаны погибают. А этот с этим как делать? Что делать? Так смотри, если наши молодые пацаны не будут защищать, то нас придут и всех у них... оккупируют и будет как в Донецке, в Луганске. То есть наши пацаны вынуждены защищать, а почему российские пацаны со своих российских квартир едут в Украину? Это огромный вопрос к этим пацанам. Вот. Мы же, я же говорю, как и с, э, нацистская Германия пришла на Советский Союз, и советские граждане воевали. Но есть разница очень большая, я думаю, ты понимаешь ее. Эти защищали свой дом, а эти хотели их уничтожить. То же самое. Да и плюс, смотри, мирные переговоры это же договоренность какая-то. А если мы уже с Россией заключили, мы отдаем ядерное оружие, а вы нас защищаете. А они подтерлись этим договором. Ну давай мы еще один подпишем, они еще одним подтерутся. Вот смотри, мы завтра садимся, подписываем, а Россия продолжает дальше стрелять. Вот нахера это делать? Нам оружие нужно, а не, а не договоры. Скоро сделаем Что, свою нет? ядерную бомбу, и все Америка будет классно. Америка не помогает? Америка помогает, а американская власть, видишь, по-разному. Вот американцы вообще супер крутые, помогают очень сильно, очень сильно помогают. Многие страны о, мно, есть страны, где помогают люди, есть страны, где помогают и люди, и государства. Вот Америка mm. по-разному. Видишь, люди помогают всегда, а вот пришел один, хотя как бы вот то такое. Так а что делать? Помогают, не помогают, свой дом надо отстаивать. Даже если всех, скажем так, нужно на оборону ставить, ну а что делать? Этот ваш канал сейчас вот как называется? Станислав Чумак. Все понял. Давай, Тём, все хорошо. Давай. А что, Тем? Мы... Ты меня Тёмой пошли... назвал. Ну, пошли работать. А кем работаете, что делаете? Мы в Альберсе работаем на этом. Свой Валберрис, просто сейчас эти, как его, рабочие. ушли уже, а нам надо заказы собрать. А, вы этим дропшиппингом ну, там... занимаетесь. Корзины, да, всякие. Ага, это вы в Кыргызстане возите в Кыргызстан что-то. Да. Я понял. А что флажок у вас в России? Флажок не знаю. Тут. А мы тут поставили. Понял. Я даже... Некоторые даже имя там говорят, выходит. Я не знаю. Не, им имени. не, у меня такого нет. Мне важно, что у тебя в голове, а не на экране. Вот чей Крым, на твой взгляд. А Крым это что такое? украинский полуостров, который оккупировала Россия, и говорит, что оно теперь Россия. Этим вопросом проверяется, кого ты поддерживаешь. А, я никого не поддерживаю, я чисто за мир. Мир с убийцами? Ты за мир с Гитлером, не. может, был бы? Не, не, не. Я не поддерживаю как Россию, так и Украину. Я за мир. Я за то, что за то, чтобы люди жили мирно, спокойно. Без ты войны, ж... без суда. Ты ж бред говоришь сейчас. Ну, это ваше рассуждение. Ну, а сказать. во Второй мировой войне ты тоже за мир? Ты бы и Гитлера тоже мирил бы со советскими гражданами? Но они же тоже умирают и тоже воюют. Да, крик не слава России. Вы обычные россияне. Это было понятно с первого же слова. Вот. Просто даю вам шанс войти. Возить... Слава России! Ну, так это виртуальная свастика, друзья. Весело, весело.